Так, я заказал себе вейп. Всем привет. Привет. Всем привет. Он пидор. Я заказал себе у знакомого с Винницы. Заказал себе вейп, жижи и батарейку, чтобы батарейку, чтобы парить. Айстик Пико. Открываем. Тут у нас встречает мягенькая обивочка. Самбокс мод. Мело 3 мини. Бак. Так, потом разберем. Сейчас сначала, что здесь все. И у нас тут встречает нас довольно компактный кит, он идет китом, получается. Зарядное устройство под USB. Запасной испаритель, койл, называйте как хотите. Запасные о-ринги, чтобы поменять тут цвет там или что, или если эти порвутся. Макулатура на Айстик Пико и на Melo 3 Mini Атомайзер. Все, пусто. Крутим через другой выход, через купол. Ну тут вот сам испаритель. Тут коннектор, не подпружиненный пин. Вот здесь подпружиненный он. Или нет? А, да, подпружиненный. Так, как нам тебя открыть? Смочим один. Так, выбираем жидкость. Ром. Мы, короче, сейчас смочу о-ринги, попытаюсь. Это тоже сложно сейчас будет. Дуже по-дебільному заправляти так його. Ну, я по-другому просто не могу, щоб воно там розтекло. Надо. Ладно. Попробуем так. Да, все включилось. Короче, я не смог, получается, но сильно там зажатый о-ринг. Я залил по стародедовскому. Короче, в общем, залил. Сейчас будем смачивать испаритель. Смачиваем испаритель для того, чтобы на начале не словить гарика и не испортить испаритель. Льем так, чтобы нормально так льем. Тут сеточку льем. Не боимся. Если потечет, ничего страшного. Это все лучше, чтобы перелить, чем не долить. Потому что испортить на начале испаритель — это жопа. Уже, наверное, нормально тут пропитался. Закручиваем атомайзер. Так. Закрыли. Видите, там жидкость есть, жидкости больше, чем на это.